السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. По милости Аллаха, дорогие братья, мы с вами продолжаем уроки и ищем пути, причины прощения наших грехов, и понимаем, что все мы грешны. И как один из праведных предшественников говорил, точнее обращался к Аллаху такими словами: «О Аллах, я знаю, что грехов у меня очень много. Грехов у меня очень много, я это признаю, но я знаю, что Твоя милость безгранична». То есть, сколько бы у меня грехов не было, я знаю, что Твоя милость, у Тебя больше милости, она безгранична, поэтому прости мне мои грехи. А другой, тоже из праведных предшественников, обращался к Аллаху с такими словами: «О Аллах, Твои праведные рабы всегда обращались к Тебе с мольбами, и Ты всегда отвечал их мольбам. О Аллах, если только праведные рабы будут обращаться к Тебе, и Ты только у них будешь принимать мольбы, а такие грешные рабы, как я, кому должен обращаться? Поэтому я, грешный Твой раб, обращаюсь к Тебе и прошу, чтобы Ты принял мою мольбу». Поэтому вот, альхамдулилля, просим у Аллаха, чтобы Он простил нам все наши грехи, большие и малые, прошлые, настоящие, те грехи, которые мы с вами совершили явно, те грехи, которые мы с вами скрыли, сокрыли, да? Пусть Аллах нам простит их. Идем дальше, и самая последняя причина, которую мы с вами прочитали, машаллах, это такая приятная причина, приятная с полезным, да? Когда мусульманин, альхамду акиб аль-акли валь-лубс, по-моему, если я не ошибаюсь, это восхваление Всевышнего Аллаха после еды и одеяния, так? Ведь когда человек надевает на себя какую-либо одежду. И, машаллах, вот в этом мы видим милость Аллаха. Аллах Тааля дает нам свои блага, дает нам возможность вкусить, попробовать их, то есть извлечь из этих благ пользу. И вот эти блага Аллах Тааля превращает нам во что? В еще большие блага. То есть мы получаем благо, мы благодарим Аллаха за это благо, и это благо превращается в причину прощения наших грехов. И посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, говорил, этот хадис передали Муаз ибн Анас, радиаллаху анху, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ман акаля та'аман, thumma qala», кто отведал еду, принял еду, и после еды сказал: «Альхамдулиллахи аллади ат'амани хада та'ама ва разаканихи», хвала Аллаху, который накормил меня этой едой и сделал эту еду моим уделом, мин гайри хаулин минни валя куа, тогда как мне не было под силам получить эту еду, нет у меня ни силы, мощи, помимо Аллаха, гуфира лаху ма тақаддама мин дамби», кто скажет после принятия еды эти слова, Аллах простит ему все прошлые и будущие грехи. «Ваман лабиса таубан», и кто одевает какую-либо одежду и скажет: «Альхамдулиллахи аллади касани хада», то есть хвала Аллаху, который дал мне возможность одеть на себя это и сделал это одеяние для меня моим уделом, мин гайри хаулин минни валя куа, тогда как я не обладаю ни мощью, ни силой получить это, гуфира лаху ма тақаддама мин дамбихи, Аллах простит ему все его прошлые и будущие грехи. Поэтому, машаллах, мы получаем еду, мы наслаждаемся этой едой, и мы не забываем благодарить Аллаха за эту еду. Аллах прощает нам грехи. Машаллах, кушаем, дуа.
одеваем дуа, шукр. И в итоге мы очищаемся от наших грехов. Идем дальше. Ман кана мин ахли бадрин. Аллах прощает грехи тому, кто был свидетелем сражений Бадр. То есть это касается уже сподвижников пророка, алейхиссалату вассалям, радиаллаху анхум. И как передает Абу Хурайра, радиаллаху анху, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Инна Аллаха та'аля иттала'a аля ахли бадрин». Всевышний Аллах иттала'a, то есть посмотрел на участников сражения Бадр, то есть это самое первое сражение, это самое первое трудное, тяжелое испытание, где Аллах Та'аля испытал стойкость сподвижников, испытал их иман, их покорность, преданность себе. И мы знаем, что кто-то не прошел испытание, так ведь кто-то оставил поле боя. И посланник Аллаха сказал, что Всевышний посмотрел на участников Бадра и сказал: «И'малю ма ши'тум, факад гафарту лякум». То есть творите, что хотите, а я простил вам ваши грехи. Это милость Аллаха, машаллах. То есть люди прошли через такое испытание, да? И поэтому Аллах говорит: делайте, что хотите, а я простил вам ваши грехи. То есть те, которые прошли через это сражение, действительно, они не могут делать уже злодеяния. То есть они не могут уже совершить такие дела, которые будут причиной того, что они окажутся в аду. Поэтому они достигли этого, поэтому Аллах Та'аля сказал: «И'малю ма ши'тум», творите, что хотите, факад гафарту лякум, я простил вам ваши грехи. Этот хадис сахих, равахуль хаким, который передает Хаким, рахимахуллах. И продолжение этого хадиса, другой хадис, но продолжение этой же причины, ман бай'a тахта шаджара, кто присягнул пророку, алейхиссалату вассалям, под деревом. То есть мы знаем, был такой случай, когда при Худайбийском соглашении сколько-то сахабов, по-моему, 1400 сподвижников, говорится, они присягнули пророку, алейхиссалату вассалям, и посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: «Лям ялиджан нару ахадун шахида бадран ау бай'ата ридван». То есть никогда не войдет в ад тот, который был свидетелем сражения Бадра, то есть это вот продолжение той причины, или же свидетелем бай'ата ридван, то есть присяги ридван. Ридван, то есть это рида, удовлетворение. Присяги удовлетворения ридван. Этот хадис мы находим у имама Аль-Багауи и Ибн Камир. Сказали, что этот хадис сахих. Также есть другой хадис, раваху Ахмад, Абу Дауд, Тирмизи, от Джабир, радиаллаху анху. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: «Ла ядхулун нара ахадун мимман бай'a тахта шаджара». То есть никто не войдет в ад из числа тех, кто присягнул мне верности тахта шаджара, то есть под деревом самура. То есть, даже говорится, называют этих сподвижников, которые присягнули тогда пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, асхабу шаджара, то есть обладатели дерева. Поэтому это были самые лучшие, наилучшие члены этой общины. И, конечно, они и в судный день найдут по милости Аллаха наилучшие блага, наилучшие места в раю, иншаллах. И вот хадис, в котором говорится, что ля ядхулюльна, лян ялиджанна, то есть он никогда не войдет в ад, он не войдет в ад, означает, что этот человек в судный день Аллах избавит, спасет его от адских мучений и введет в рай. В результате чего? В результате того, что он простит ему грехи. Потому что если Аллах не простит грехи кому-либо,
он окажется в аду. Он будет в аду, потому что у каждого из нас есть много прегрешений. Поэтому хадис, который означает, что тот-то, Аллах избавит его от адских мучений, или Аллах не введет его в ад, означает, что Аллах Тааля простит ему все грехи. Вот поэтому мы, иншаллах, на этом уроке пройдем еще несколько хадисов, которые вот именно содержат в себе такие слова «не войдет в ад». Следующая причина «Ман мата лаху талафатум миналь валад ва сабара». То есть это тот, у которого умерли 3 детей, кто потерял 3 детей и проявил терпение. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: кто похоронил 3 детей, харрам Аллаху алейхи нар, Аллах сделает для него ад запретным. То есть Аллах Тааля сделает для него, то есть избавит его от адских мучений. Ну, почему так? Ну, конечно, не дай нам Аллах пройти через такое испытание, потери детей, действительно, любовь к детям. Аллах Тааля вселяет наши сердца, наши души, действительно, очень огромную любовь, огромные чувства по отношению к нашим детям. Так ведь даже бывает, что иногда дети превращаются в какую-то фитну, да, которые иногда даже отделяют нас от поклонения, которые превращаются в преграду между рабом и поклонением. Поэтому и когда человек теряет детей, это страшно, это очень действительно тяжелое испытание. И человек, который проявляет вот в этот момент терпение, конечно, это без результата не остается. То есть Аллах Тааля прощает ему грехи. И вот в этом хадисе говорится про потерю 3 детей. Есть другие хадисы. Абу Дар, радиаллаху анху, передает, что посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: «Ма мин муслимайни ямуту байнахума талатату мин ауладихима». Если у 2 мусульман, да, то есть это муж и жена, если у них умирает 3 детей, которые не дошли до совершеннолетия, илля гуфира лахума, для них нет никакого другого результата, кроме того, что Аллах Тааля прощает им их грехи. То есть каждый раз, когда человека, мусульманина, постигает какое-либо страдание, какая-либо беда, это становится причиной того, что Аллах Тааля прощает им грехи. Этот хадис сахих, раваху Ахмад, ан-Насаи, Ибн Хиббан. Также Абу Хурайра, радиаллаху анху, передает, что посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: если у 2 мусульман умирает 3 детей, которые не дошли до совершеннолетия, илля адхалахум Аллаху бифадли рахматихи иягумуль джанна. То есть Аллах Тааля обязательно по своей милости введет их в райские сады. И этим детям в судный день Аллах Тааля скажет: удхулюль джанна. То есть почему дети, которые не дошли до совершеннолетия? Потому что у них пока нет грехов. Они безгрешны, так ведь? Они безгрешны. И в судный день пророк, алейхиссалату вассалям, говорит: им скажут: удхулюль джанна. Войдите, все 3 войдите куда? В рай. Потому что у них нет грехов. Тогда они скажут: хатта ядхуля абавана. Мы не войдем в рай, пока не войдут наши родители. То есть они будут заступаться за своих родителей. Они скажут: о Аллах, мы не войдем в рай, пока не войдут наши любимые родители. И тогда им скажут: удхулюль джанната антум ва абавакум. Войдите в рай вы и ваши родители. И вот так потеря этих детей будет причиной того, что Аллах простит им их грехи и введет их в райские сады. Тут много хадисов, но все не хочу зачитывать, потому что у нас времени мало. Вот. Абу Саид, радиаллаху анху, передает, что посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал:
если у кого-либо из вас, то есть женщин, минкунна, то есть посланник Аллаха обратился к женщинам, если кто-либо из вас, то есть из числа женщин, потерял 3 детей, эти дети окажутся для него хиджабан минаннар, то есть покрывалом от адского наказания. То есть они закроют свою мать, то есть они послужат покрывалом, защитой для своей матери от адских мучений. И тогда одна женщина спросила: вот найн, а если женщина потеряет не 3 детей, а 2 детей? Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: вот найн. И даже если она потеряет 2 детей. Вот альхамдулилля, сподвижница спросила, задала вопрос, да? И посланник Аллаха ответил, что не только 3 детей, но это же самое будет и для тех, кто потерял 2 детей. И есть другие хадисы, где говорится ватнани, ватнан, например, когда женщина спросила: а если 2 детей потеряла мать? И посланник Аллаха сказал: да, если даже 2 детей. То есть вот хадисы Сахих, Ан-Насаи, Ибн Хиббан. И еще много хадисов, но, к сожалению, всех мы не можем прочитать. Идем дальше. Ман аля талата банатин ау ахаватин ва ахсана илейхинна. Кто воспитал 3 дочерей, ну сегодня у нас такая больше женская тема, да? Кто вырастил 3 дочерей или сестер. То есть не обязательно, чтобы это были его именно дочки, то есть дочеря, потому что под его защитой, под его опекой могут оказаться его сестры. Так ведь? Сестры, например, племянница может оказаться. Например, девочка лишилась родителей, лишилась опекуна, и ему пришлось всю жизнь опекать сестер, не только детей своих. Поэтому в хадисе говорится, Ухбат ибн Амир радиллаху анху передает, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Ман кана лаху талата банатин фасабара алейхинна». У кого были 3 дочерей, фасабара алейхинна, и он проявлял терпение, когда воспитывал их, ва ат'амахунна, ва сақахунна, он кормил их из своего имени, лаху хаджабан. Эти дочеря станут для него покрывалом в судный день от джаханнама, от адского огня. То есть вот этот хадис сахих раваху имам Ахмад ибн Маджа. Вот здесь мы видим особенность воспитания дочерей. Ну почему все-таки шариат, сунна пророка выделяет дочерей? Но одна из причин то, что арабы всегда хотели сыновей, так ведь, и еще до исламский период арабов, той жизни арабов, джахилийский период, действительно, они всегда ожидали сыновей, и для них рождение дочки это было, ну как сказать, эремтамах, то есть девушка, если даже вырастет, она не сможет помогать отцу, она не сможет воевать, она не сможет охотиться, она не сможет добывать еду, поэтому все хотели кого? Сыновей. И мы знаем, даже в Коране есть аят, когда отцам говорили, что у него родилась дочь, его лицо, оно чернело от скорби, потому что он хотел кого? Сына. Так ведь? Но очень много хадисов, когда пришел ислам, посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, он начал менять вот эти устои, которые жили у арабов до ислама, да? И посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, все время говорил им, что дочки, рождение дочерей – это великая милость. Очень много хадисов, и вот этот хадис, на то тоже доказательство. И это первая причина. И другая причина в том, что все-таки девушки, они менее защищены. Так ведь? Потому что парень, он может себя защитить, у него и физически сильнее, он может что-то добыть себе, ему проще, да? А дочки, женщины, девушки, они все-таки слабые, и всегда женщина, девушка, она нуждается в защите, в мужской защите, в мужском внимании. Поэтому
и даже когда они становятся совершеннолетними, мы понимаем, что любая сестра, наша мусульманка, она нуждается в защите мужской, или брата, или мужа, или отца и так далее, и так далее. Хотя, конечно, много случаев, когда приходится видеть своими глазами и волков в овечьей шкуре, да, когда бородатый мусульманин сидит мискин, весь такой мискин, не знает, что ей ответить, она там пух и прах всех, да, и хазраты вместе с ним. Но бывают такие случаи, но все-таки по природе женщина, она нуждается в помощи. Может, менее слабое, более слабое создание, поэтому она нуждается в заботе. И вот здесь как раз говорится про дочерей. И другой хадис от Айша, радийаллаху анха, который сказал, что пророк, алейхиссалату вассалям, сказал: если из моей, у кого-либо, кто-либо из моей общины, яулю талата банатин ау талата ахаватин, если он вырастет, будет заботиться о 3 дочерях или же о 3 сестрах, ахават, фаюхсину илейхинна, и он будет относиться к ним благосклонно, не просто там кормить, как живность, да, как животное астагфируллах, он будет любить их. Он будет заботиться о них, будет относиться к ним фаюхсину илейхин, то есть благосклонно, илля кунна лаху сатран, или же ситран минаннар. Эти дочки, его дочеря или же сестры, они станут для него покрывалом в судный день от адских мучений. Поэтому вот это тоже, здесь уже говорится про сестер. И имам Мунауи, хочу просто некоторые выборочно прочитать, как же имам Аль-Мунауи, рахимахуллах, объясняет нам этот хадис. И вот заботиться о них, то есть мужчина заботится о своих дочерях, как опекун, или о своих сестрах, и он защищает их своей заботой от унижений, от позора в этой жизни. Потому что, например, если его сестра или племянница осталась без опекуна, или вдовой осталась, да, то есть нет опекуна, некому ее защищать, ей придется что? Ей придется выживать. Она будет просить у кого-то, а это унижение. Никто не может сказать, что просить кого-то это достоинство, честь и достоинство, это унижение. Или же она может даже встать на путь предательства, то есть предательства ислама, на путь зина. Сколько женщин, они встают на путь разврата, зина, и может быть одна из причин этого, то, что они выживают, они кормят своих семей, своих детей, так ведь? Потому что нет опекуна над ней. И вот этот человек, он взял на себя защиту этих женщин, сестер или дочерей, ну, здесь как бы больше про сестер говорится, да, и защитил их от позора и унижения. И вот за это Аллах сделает их причиной того, что Аллах защитит его от унижений и позора в судный день. То есть Аллах, кто оплачивает ему за это? А? Машаллах, он всю жизнь опекал сестру. Может быть, сестры не смогли ему вернуть это, сколько он на них потратил, да, одевал, кормил, там, жилье хлопотал. Аллах Тааля ему все вернет в судный день. За то, что он защищал их права и защищал их от унижения и позора, Аллах защитит его в судный день от унижения и позора и простит им грехи. Также хадис от Айши, радийаллаху анха, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ман ибтулия бишейин миналь банат, фасабара алейхинна, кунна лаху хиджабан миналь нар». Кого Аллах испытал дочерьми, фасабара алейхинна, и он проявлял терпение в воспитании этих дочерей, и в заботе кунна лаху хиджабан миналь нар, они станут для него покрывалом от адского пламени. Этот хадис сахих раваху Тирмизи. Поэтому, машаллах, много можно приводить, и здесь как бы немало хадисов, но мы идем дальше.
Аддаббу ан ирдиль муслим. Защита чести мусульманина. Защита чести мусульманина. Асма бинт Язид, радиаллаху анха, передает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ман дабба ан ирди ахихи бил гайба, кана хаккан аля Аллахи ан юлтикаху минан нар». Кто защитил честь своего брата бил гайба, то есть когда в его отсутствии, например, о ком-то злословили, кого-то поносили, кого-то бранили, нашего брата, да? И мы начали защищать его. Мы остановили его: брат, не сплетничай. Это честь, достоинство нашего брата. А мы знаем, в шариате достоинство и кровь человека, честь и кровь человека — это равносильно. Так же, как мы не имеем права проливать кровь человека, мы не имеем права трогать его честь, унижать его честь и достоинство. Поэтому посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: кто защитил честь своего брата в его отсутствии, потому что в его присутствии он может защищать его, потому что ему неудобно стало, да? Что он сейчас скажет ему? Ты меня даже не защитил, да? Или там, рия, может быть, у него показуха, то есть не ради Аллаха это может быть. А когда его нет, то искренности больше. Поэтому в его отсутствии «Кана хаккан аля Аллахи ан юлтикаху минан нар», и Аллах берет на себя, получается, как обязанность, чтобы освободить его от адских мучений, от ада. То есть прощает ему его грехи. Этот хадис сахих в сборнике имам Ахмада и Табарани. Также Абу Дарда, радиаллаху анху, передает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ман радда ан ирди ахихи», кто отразил, то есть удар, который затрагивает честь своего брата, то есть кто выступил за честь, защитил честь своего брата, раддаллаху ан вачхихи нара яум аль-киямати, в судный день Аллах отразит от его лица нар, то есть джаханнам, то есть ад. Аллах Тааля отразит, также защитит его от пламени ада в судный день. Этот хадис сахих в сборнике имам Ахмад, Тирмизи, от Абу Дарда, радиаллаху анху. И также много можно привести хадисов. И вот имам Аль-Мунауи, рахимахуллах, объясняет этот хадис, и вот также я несколько только строчек прочитаю. И вот «Вадалика ли анна ирдаль му'мин кадамихи». Почему посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, призывает нас, воспитывает в нас вот эти качества, что мы должны, мусульмане, защищать честь брата. Не только его жизнь, не только его кровь, а его честь. Ведь, дорогие братья, мы сегодня живем в такое время, в таком обществе, да, к сожалению, сегодня умма находится в таком состоянии, что когда один брат начинает осквернять честь другого брата, мы не то что не останавливаем его, мы не то что не предостерегаем его, что это гиба, что брата этого нет с нами, что это злословие о нем, мы начинаем помогать ему. Так ведь? О, машаллах, да, вот он такой, он сякой. И это мы иногда объясняем, это же не гиба, это предостережение братьев. Да, что вот он такой плохой, он ходит везде и всех предостерегает, что этот брат такой-то плохой. Этот брат его даже, может быть, один раз в жизни видел, да, но ему тоже надо рассказать про того. Да? Поэтому посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, так же, как призывал нас защищать жизнь друг друга, кровь друг друга, он призывает нас, чтобы мы защищали честь друг друга, субханаллах. Когда кто-то злословит о ком-то, о своем брате, о своей сестре, когда кто-то затрагивает его честь и достоинство, все это харам. Мы должны остановить, и мы должны защищать его. Мы должны защищать. И почему такое? Почему так посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, призывает нас защищать? Потому что ирдаль му'мин кадамихи, потому что честь верующего, как его кровь. То есть важна для нас честь мусульманина, так же, как его жизнь.
И кто посягает на честь и достоинство верующего, он равносилен тому, он подобен тому, кто проливает его кровь. Он проливает его кровь. И кто защищает честь и достоинство своего брата, он подобен тому, кто защищает его кровь, его жизнь. Поэтому Аллах Тааля, благодарность Аллаха в том, что Он избавит его в судный день от страданий, адских страданий. Если он инкана мимман истахака духуля, то есть если он был из числа тех, кто достоин ада. То есть этот человек, он должен был оказаться в аду из-за своих прегрешений. Вот этого человека Аллах из-за этой причины, из-за того, что он защищает честь и достоинство своего брата, Аллах избавляет его, Он прощает его, и он уже оказывается не в аду, а в раю. А если он и так идет в рай, кана зиядатан фи дараджатихи фил ахира фил джанна. То есть Аллах Тааля добавит ему его степени. То есть он получит еще больше райских наслаждений. Поэтому, альхамдулилля, Аллах Тааля сам благодарит тех, кто защищает честь и достоинство своих братьев и сестер. Идем дальше. Аль-бука мин хашьятиллахи та'аля. То есть плач, когда человек плачет, слезится, от чего? Мин хашьятиллах. То есть от страха и трепета перед Аллахом. То есть именно здесь идет условие плача. То есть плач ради Аллаха, перед Его величием. Как передает Абу Хурайра радийаллаху анху, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Ла ялиджин нара раджулун бака мин хашьятиллахи хатта яуда лабан фиддара». То есть не войдет в ад человек, который плакал мин хашьятиллах, то есть перед страхом перед Аллахом, от страха перед Аллахом. Так же, как молоко не может обратно войти в вымя животного. То есть, когда мы доим животное, мы знаем, молоко, оно выходит. Обратно в вымя молоко невозможно загнать. И вот так же человек не может быть в аду, если он плакал из-за страха перед Аллахом. Вот посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, чтобы мы еще больше поняли, он приводит нам пример, да? Так же, как молоко животного невозможно обратно ввести в вымя, также человек, который плакал, страшась перед величием Аллаха, он не может войти в ад. И не может быть вместе пыль на пути Аллаха, то есть пыль, которую человек нашел на пути Аллаха, вадухану джаханнам, и дым ада. То есть не могут объединиться пыль на пути Аллаха и духану джаханнам, дым джаханнама. То есть человек, который нашел пыль на пути Аллаха, он покрылся пылью на пути Аллаха, то есть он проявлял усердие на пути Аллаха, он не должен увидеть духану джаханнам, дым огня. И вот здесь имам Аль-Мубаракфури, рахимахуллах, объясняет этот хадис. То есть не войдет человек в ад, который плакал, страшась величия Аллаха. То есть почему посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, так уверенно сказал, что человек, который заплакал перед величием Аллаха, то есть страшась Аллаха, он не войдет в ад, потому что потому что тот, который плачет
страшась величия Аллаха, то есть это плащ перед величием Аллаха. То есть причина этого плаща – это страх перед Аллахом. И этот человек, он наверняка проявляет покорность в приказах Всевышнего Аллаха, то есть он не оставляет его веления, и он наверняка этот человек оставляет запреты Аллаха. То есть человек, который смог заплакать не от того, что у него зуб болит, не от того, что он потерял там друга, родного человека, не от того, что он потерял что-то земное, не от того, что он какой-то фильм посмотрел, мелодраму, да? Нет, это плач на пути Аллаха. Человек плачет, слезы идут перед величием Аллаха. Вот, то есть наверняка этот человек, он не оставляет веления Аллаха, и он сторонится его запрета, поэтому он должен быть в раю, иншаллах. Фатуба, и радость, счастье тому, кого Аллах одарил слезой, одной слезой перед величием Аллаха. И как говорил Суфьян, рахимахуллах, это, наверное, Суфьян ат-Таури, рахимахуллах, он говорил: аль-букау кафиран, то есть плачей много можно плакать, и нужно плакать много, да? Но если человек один раз в год заплакал перед величием Аллаха, этого уже много. То есть, значит, человек может плакать много. Особенно женщины могут плакать много. Так ведь? Особенно те, у кого, машаллах, сердце такое мягкое, да? Они могут плакать много. Не раз в год, могут каждую неделю, каждый вагаз могут они сидеть плакать, да? Но Суфьян, рахимахуллах, сказал, если даже человек, да, прослезится один раз в год, но искренней слезой, то есть ради Аллаха, из-за страха перед величием Аллаха, фадалика кафир, и этого, говорит, достаточно, и это уже много. Поэтому не каждый плач, не каждая слеза, она достойна того, чтобы Аллах прощал нам наши грехи. Поэтому здесь речь идет об искренней слезе. Саляту арбаина яумен фи джамаатин. Намаз 40 дней выполнения намаза джамаа, то есть джамаатом юдрику такбиратуль уля, с условием, что он успеет на первый такбир. То есть не просто человек 40 дней 5 намазов совершал в джамаате, в мечети, не просто, а с условием, что он начинал вместе с имамом. То есть имам, когда говорил Аллаху Акбар, он не опоздал, он говорил вместе с ним. И есть даже такой мас'аля, такой вопрос в исламе, что аджр, награду от джамаат намаза мы получаем больше, конечно больше, если мы успеваем такбиратуль уля, то есть на первый такбир. И даже мы знаем, что по сунне, когда человек задерживается, опаздывает, лучше не торопиться, потому что нужно успеть до рукуа. Так ведь? Если ты успеешь до рукуа, значит ракагат твой. Хадис. Но ученые говорят, если человек заходит в мечеть и у него есть возможность успеть до первого такбира вместе с имамом, то он может нарушить это правило. Он может поспешить. То есть здесь уже сунна спешить, потому что аджр, наибольший аджр человек получит, если он начал с имамом. Анас, радиаллаху анху, передает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ман салля лилляхи», кто совершил молитву, намаз, лилляхи, ради Аллаха, арбаина яуман фи джамаатин, 40 дней в коллективе, в джамаате, юдрику такбиратуль уля, и обязательно успел до первого такбира, кутиба лаху бараатан. Ему, Аллах Та'аля, ему даст 2 освобождения. Бараатан, то есть дословно это освобождение. Бараатун минаннар, то есть первое освобождение, Аллах освободит его от ада. И второе, не менее важное освобождение, бараатун минан нифак. Аллах освободит его от лицемерия.
Потому что лицемерие, признаки лицемерия, остатки лицемерия, они могут в каждом из нас быть. Поэтому человек, который, может быть, как он думает, оставил джахилию, пришел в мечеть, машаллах, искренне, совершает намазы, да, практикует вот внешнее веление Всевышнего Аллаха, да, живет по шариату, старается. И если человек думает, что у него нет нифака, лицемерия, то в этом человеке 100% сидит лицемерие. Поэтому, когда посланник, все сахабы, мы знаем, абсолютно все сподвижники, они боялись, что они лицемеры. Они боялись, что они мунафики. Вот этого они боялись. Это же не значит, что у них набожность, таква была слабой. Это не значит, что у них вера была слабой, что у них религия была слабой. Да? Если каждый сахаба, мы представим, что он боялся нифака, то есть лицемерия. Они боялись лицемерия, потому что у них был иман. И когда посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сообщил одному из подвижников, Хузайфа, имена конкретные мунафиков, потому что в этом было благо уже, да? Если бы не было в этом пользы, он бы не сообщал бы. И один из сподвижников подошел к нему и сказал: я из числа этих мунафиков. То есть посланник Аллаха назвал меня, потому что я очень сильно боюсь лицемерия за себя. И что ему ответил Хузайфа? Он сказал: если бы в тебе было лицемерие, ты бы не боялся лицемерия. Поэтому чем ближе к Аллаху, тем у нас должна быть больше боязни лицемерия. Вот, альхамдулилля, человек, который совершил коллективную молитву 40 дней в джамаате, и с условием, что он смог успеть до такбиратуль уля, первого такбира, Аллах освободит его от ада и освободит его от лицемерия. То есть Аллах простит ему его грехи. Но это должно быть лилляхи, ради Аллаха. Ради Аллаха. Вот это очень сложно. Аль-мухафадату аля арба ракагатин кабля зухр ва арба ба'даха. Аль-мухафада, то есть когда человек бережет, когда человек хранит, то есть постоянно совершение 4 ракагатов до зухра и 4 ракагатов после намаза зухра. И Умму Хабиба, радиаллаху анха, передает, что посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ман хафада аля арба ракагатин кабля зухри ва арба ба'даха хуррима аля нар». Кто постоянно совершал до намаза зухра 4 ракагата и после намаза зухра, то есть это как нафиль. Мы знаем, что по сунне 2 ракагата есть, до 4, потом 2, да? Но вот в этом хадисе мы видим 4, это как нафиль, как мустахаб, как дополнительный намаз. 4 ракагата после зухра, хуррима аля нар, то Аллах защитит его, сделает его запретным для ада. Запретным для ада. И еще один, наверное, прочитаю, да? Не устали? Никто там не заснул? Я так-то стараюсь аккуратно говорить, чтобы некоторые братья там не проснулись, не мешаем. Аль-мухафадат аля салати кабля тулу'и шамси ва кабля гурубиха. То есть постоянство, когда мусульманин хранит намаз до восхода солнца и до захода солнца. Как передает Аммара ибн Руайба, радиаллаху анху, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Лан ялиджа нара ахадун салла кабля тулу'и шамси ва кабля гурубиха». Никогда не войдет, даже вот лян ялиджа, никогда не войдет в ад человек, который всегда совершал намаз до восхода солнца и всегда совершал намаз до его захода. Этот хадис раваху Муслим, Ахмад, Абу Дауд и Ан-Насаи. И вот здесь речь идет о 2 намазах. Так ведь имам Аль-Мунауи сказал, здесь речь идет о 2 намазах. Это до восхода солнца какой намаз? Утренний намаз, да? Фаджр намаз. И до захода солнца это аср намаз, иканди намаз. Так ведь? Почему? Есть другие хадисы, которые как-то придают особый статус из 5 намазов вот этим 2 намазам. То есть
утренний намаз и аср намаз. Мы знаем аят, где Аллах Та'аля говорит: «Хафиду аля салават, оссалятиль вуста». Так ведь? Храните намазы, особенно средний намаз. То есть ученые говорят, это икинди, аср намаз. Есть хадис, где посланник Аллаха сказал, что если человек без причины пропустил аср намаз, молитву аср, то это равносильно тому, что он в один миг потерял всех своих родных и все свое имущество. Вот представьте, да, Аллах согласен, все его родные, вся семья погибла, что-то случилось, да, и все его имущество или сгорело, или там утонуло, что-то случилось. Вот он остался без никого и без ничего. Вот это равносильно тому, что он оставил один аср намаз. Вот очень много хадисов, которые вот именно придают особый статус, особое внимание привлекают мусульман вот к этим двум намазам. Это утренний намаз, это предвечерний намаз, потому что они очень важны. Они очень важны, и они именно совершаются в то время, когда у человека много чего других занятий. Ну, утренний намаз — это проблема утреннего намаза, это сон. Потому что мы любим спать, это нефс, он жаждет сна, так ведь? Ему не хочется вставать утром, поднимать одеяло, брать тахарат и совершать утренний намаз. Для него это очень тяжело. Поэтому Аллах Та'аля приказал нам, повелел нам начать. Это утренний намаз, это мифтахуль яум, ученые говорят, это ключ дня. Ты начинаешь, открываешь свой день чем? Молитвой. Альхамдулилля. Поэтому особое внимание уделяется. И второе, предвечерие, то есть день уже уходит. И аср, время асра, то есть это то время, когда очень много занятий. Когда у брата, который, там у нас брат таджик или узбек, который продает джимеш на рынке, да, вот самый лучший вот в это время, да, а ему надо аср читать, субханаллах. Я почему это говорю? Я с братьями общался. Я говорю, вот, когда один брат мне сказал, вот, говорит, у меня, говорит, проблема, хазрат, имам, говорит, с асром намазом. Я говорю, почему? Ну вот, говорит, машаллах, торговля идет, говорит, все. Я говорю, вот в этом-то и прелесть испытания. Да? Ты должен оставить ради Аллаха и вести торговлю с кем? А? С Аллахом, машаллах. Аллах говорит, оставь торговлю с моими рабами и поторгуйся со мной. Я готов с тобой торговать. Поэтому, альхамдулилля, вот два намаза, которые человек, если будет хранить эти два намаза, ученые говорят, то ему хранить другие намазы будет проще. То есть получается это как доминант, да, когда вот впереди, немножко впереди они идут, и они помогают нам хранить другие намазы. Человек, который будет должным образом уделять внимание утреннему и аср намазу, иншаллах, для него уделять внимание другим намазам будет проще. Вот в этом значении. Дальше идет губаруль джихад, то есть пыль, которую человек собирает на пути джихада, на пути усердия. Но давайте это, иншаллах, на следующем уроке, потому что время идет. И как мы с вами договорились, иншаллах, каждый урок мы с вами постараемся завершать именно одним зикром, словом поминания Аллаха, который употреблял наш посланник, алейхиссалату вассалям, и оставил для нас как великое наследие. Этот хадис мы находим в сборнике имам Бухари и Муслим. Этот хадис нам передает Айша, радиаллаху анха. Кто-нибудь прошлый хадис помнит? Нет? О чем мы говорили? Гуфранака, да? Я надеюсь, что все-таки были братья, которые, иншаллах, начали практиковать этот зикр. Это самый легкий зикр. Может быть, вот заходя в любую мечеть, да, мы видим специальный зикр, который читается при входе в мечеть. А вот в Закабане как-то вот, странно у них все, да? Мы заходим в мечеть и видим зикр, который читается после выхода из туалета. Так ведь? Ну, это потому, что у нас уроки идут, да? Вот надо, братья, практиковать это. Это вот гуфранак, это же все просто. Айша, радиаллаху анха, передает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда совершал свои руку это во время намаза, и суджуды, он часто повторял, не просто говорил, повторял эти слова: «Субханак Аллахумма, Раббана ва бихамдик, Аллахумма гфирли».
То есть, в переводе означает «Субханак Аллахумма», то есть «О Аллах, ты предчист от всех недостатков, Роббана, о наш Господь, ты наш Господь, нету больше никого. Обихамдик, и вся хвала тебе, Аллахумма гфирли, о Аллах, прости меня». То есть этот зикр можно говорить как во время рукуга, так и во время суджуда. Этот хадис, сборник имам Бухари и Муслим, у каждого есть сотовый телефон, можете там сфотографировать. Да? Всем распечатку делать не будем. Вот Аллах наберем. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته